Зажжется свечка, траур в доме. С отцом простились сыновья, и не осталось в доме, кроме троих, не время для нытья. Ведь жизнь жестокая подруга, и кто-то там, а кто-то здесь, и слезы вытерев друг другу. Дележ решили братья весть: как старший дом возьму, а лошадь ты средний будешь хомутать. Иван, а ты ведь любишь кошек, так забирай себе кота. В котомку кинул Ваня зверя, наружу хвост один торчал. Сиди тихонько, не наглея, поедешь в сумке на плечах. Усатый муркнул в оправдание: проблем не будет, все путем. В поход они пустились дальний. Однажды ясным летним днем в лесу однажды ночевали, и жгли всю ночь они костер. Котяра спал в ногах у Вани, ведь он, зараза, был хитер. А утром путь еще не близкий, сквозь бурелом и глушники наткнулись на сундук с запиской, где были хлам и пустяки. Одни ботфорты там лежали, не кожа, чистый дермантин, добавок две цветные шали, да соболиный палантин. Сапог котяра влез случайно, мяукнув, вдруг заговорил: любимый мой хозяин Ваня, ты мне сапожки подарил. Иван опешил в 2 мгновения, не зная, что сказать в ответ. Вдруг наступило озарение: поганку, видно, съел в обед. А кот продолжил, не стесняясь: не бойся, Ваня, то не бред. Как на духу тебе покаюсь, таких, как я, в помине нет. Сундук, наверное, необычный, и вещи эти не пустяк. Простимся с жизнью горемычной, теперь ты принц, а не дурак. Теперь я верный твой товарищ, хоть с виду я обычный кот. Ну что мне сапоги подаришь, а может ты, как братья, жмот? Девясь столь странному явлению, все принял Ваня как приказ. И кот в прекрасном настроении, подпорки были в самый раз. Теперь начнем мы ж нижней другую, не трусь, хозяин. Я хитер, найдем царевну молодую, представим, будто ты барон. Разыщем милое создание, собьем с девицы ее спесь. Ну, Ваня, принимай задание и без раздумий в речку лезь. Когда я знак подам кошачий, кричи тону во весь свой рот. И очень быстро по собачьи плыви на сушу через брод. Проедет знатная карета, тебе помогут и спасут. Оденут в платье сандалеты и не оставят здесь в лесу. А ты признайся смело, гордо, что чужестранец и барон, что повстречался с русским вором и стал приличием смешон. А я тем временем добуду тебе приличный документ, где говорилось всему люду, что ты барон Десимуленд. И вот дождались, мчит карета, мяукнул кот Ивану знак. Он прыгнул в воду не одетым, а проще говоря, в трусах. Тону, тону, кричит бедняга: эй, есть там кто на берегу? Кот наблюдает за корягой, уж новый план созрел в мозгу. Вельможа выглянул в окошко кареты: что за дикий ор? Эй, помоги бедняге Прошка, обидел крепко парня вор. Одежду дали, накормили, с ночлегом тоже повезло. А кот прошел уже 3 мили, такое Бог дал ремесло. котяра наш Хитер от Бога, и не смотрите, что усат. Его в края ведет дорога, где людоед, как крест богат. В головке рыжей полосатой созрел весьма разумный план. и кот, встречая всех глашатых, твердил барон Десимулянт:
Барон красив, богат и холост, в краю известен всем и вся. Еще имеет чудный голос, поет прекрасней соловья. В одном краю, в одной стране жила царевна Любомира. Любила с няней при луне читать английского Шекспира. Еще любила перед сном заморским сказом насладиться, и чтоб французским языком были написаны страницы. Но как-то ей не повезло, старушка-няня захворала. Царевна, взяв Шарля Перро, истории прочла начало, что где-то есть в сапожках кот, и даже говорящий вроде, добавлю батюшке забот. Кот говорящий нынче в моде. Не тратя время, сказки у людоеда был в гостях. Перебирал злодеям маски. Не верю, это все пустяк. Но львом побыть немного чести, его боятся не впервой. А ты бы смог без лишней лести стать мышкой маленькой такой. У людоеда силы много, а вот ума Бог мало дал. Он мыслил крайне долго, плохо взял, плюнул в пол и мышкой стал. Зачем коту в душе сомнения? Он мышку цап и прямо в рот. Таков финалу представления, уже достаточно остро. Теперь хозяин в замке новый, Иван Барон диссимулент. Пора сменить сапог подковы и брать царевну в брачный плен. Спешит котяра словно в пене, везет подарков целый воз. Бриллиантов, золота, камней, пыхтит, как старый паровоз. У стен дворца он отдышался, себя привел в приличный вид. В воротах стражник показался, а кот ему и говорит: я гость заморский, пришел к царевне как посол. Меня прислала Ксюша Робский, от ней привет и прочий вздор. Кота безмолвно пропустили, а кто б его остановил? Царевне мигом доложили, что кот в дворце заговорил. У Любомиры слезы счастья, уже ли исполнилась мечта? Продолжил он кошачьей пастью: царевна, не суди кота. Я лишь посланник от барона, мой господин красив, богат, желает в брак вступить закон. На твоей руке он будет рад. Тебе привез я волос подарков, и ждет хозяин мой ответ. Царевне стало сразу жарко, и потемнел вокруг весь свет. Но папа-царь, услышав речи, увидев щедрые дары, встряхнул дочурочку за плечи и дал добро гулять пиры. Спешит котяра словно в пене, везет подарков целый ваз. Бриллиантов, золота, камней, пыхтит, как старый паровоз. У стен дворца он отдышался, себя привел в приличный вид. В воротах стражник показался, а кот ему и говорит: уж сколько часу пробежало, Иван с женой в ладу живет, сапожкам времени немало. А на печи все дрыхнет кот, и лишь рассказы деткам новым вещают сказку или быль. Те сапоги забрали гномы, чтобы веков очистить пыль.